переходим теперь к вышивке веточек, которые спускаются от россыпи. У меня был бисер номер 15, и это был французский бисер, который сразу продавался на нитях. Поэтому я перекинула сначала на другую нить, на рабочую, и потом уже этим бисером можно было работать. Номера, которые вы можете использовать для вышивки этих веточек, это от 11 до 15. Может быть 12 номер. В прециозе есть 12 номер, и он в принципе тоже подойдет и, наверное, даже будет оптимальным для этой работы. Если найдете 15 бисер черный, тоже можно его использовать. Значит, в этих веточках очень важно нам еще больше отработать навык работы с бисером, потому что мелкая фурнитура требует еще лучшей моторики рук, еще большей техники, четкости и отработки. Плюс ткань у нас непрозрачная, и поэтому все равно уже будет вам сложнее, потому что больше нужно будет работать на ощупь. Я рекомендую вам сделать иголочку максимально короткой, насколько у вас это получится и насколько вам будет комфортно работать. Но все-таки попробуйте поэкспериментировать с длиной иглы, потому что, работая с мелким бисером, это будет иметь большое значение. Когда вы начнете на практике это делать, вы поймете, почему. И шаг у вас будет равен размеру вашей бисеринки, конечно. Старайтесь чаще переворачивать работу для того, чтобы увидеть, нет ли там ошибок, чтобы дорожки были ровные, чтобы вы не захватывали по несколько бисеринок, потому что с мелкой фурнитурой это может встречаться. И сейчас я начинаю с центрального элемента вышивку. И заметьте, что мы доходим вниз, и потом мы будем возвращаться вверх холостыми стежками просто вдоль вышитой дорожки с бисером. В первых вариантах я покажу, как еще мы пришиваем бусинку сразу. А в следующих вариантах вы уже увидите, что я просто на конечной веточке центральной оставляла длинную нить, вставляла ее в иглу и потом пришивала бусинки на лицевой стороне. Вот. Здесь в этом варианте я вам показываю немного другой вариант, но он не настолько будет удобен, потому что у вас тогда получится после каждого вот такого ответвления нить для того, чтобы потом дальше вставить в иглу. Это гораздо будет дольше. У вас каждую дорожку получается одеть в иголочку, пришить бусинку. Это будет дольше. Поэтому я рекомендую в самом последнем ответвлении просто оставлять уже длинную нить и этой нитью пришивать все бусинки.
И переворачивая на лицо, тоже смотрите, какого размера бусины вы будете пришивать. У меня здесь 6, 4 и 3 миллиметра бусинки. Ну вот, я решила все-таки 6 миллиметров не брать, и вся работа у меня была вышита бусинками 4 и 3 миллиметра.
И теперь по краю нашего кружева нужно добавить бисер. Вам будет хорошо виден контур, потому что мы до этого прокладывали стежки, мы пришивали это кружево, да, и хорошо тогда виден контур. Здесь точно так же мы пришиваем. Где-то можно делать гуще, где-то можно делать реже. То есть можно чередовать холостая петелечка, да, и потом с бисером петелечка. Где-то гуще, где-то реже. И все это чередуется. Сейчас вы посмотрите, как я это делаю с лицевой, да, стороны, с изнаночной стороны. И потом вы увидите, что я делаю все-таки с лицевой стороны, как выглядит распределение именно бисера с лица. И вот с лица хорошо видно, что идет чередование бисера и холостых стежков, и они повторяют контур кружева. Тем самым мы еще больше фиксируем кружево и добавляем больше рельефа и фактуры. Вот такой результат у нас получается, когда мы пришили черный бисер. И сейчас я еще покажу, как можно работать на непрозрачной ткани, улучшая видимость и помогая себе. Это то, что использую я в работе. Вам нужно просто подставить
лампу под раму. И тогда вам будет намного лучше видно контур, и вам будет видно, сколько бисериночек вы пришили. Вам не нужно будет переворачивать постоянно раму, потому что хорошо видно, что вы пришиваете и сколько бисеринок вы захватываете. Также вы можете контролировать ровность и сам рисунок. Точно так же мы обшиваем все с другой стороны. Конечно же, этот прием вы можете использовать и в веточках. Можете попробовать сначала, насколько вам будет легче или, конечно, я думаю, сложнее все-таки работать без лампы. И потом, когда вы включите лампу, вам, может быть, работать намного легче, потому что вам будет видно, что вы подаете, сколько вы подаете и насколько ровно вы все-таки двигаетесь. На начальном этапе это может вам очень хорошо помочь. В дальнейшем, когда ваш навык будет уже достаточно устойчивым, вам этот прием может уже не понадобиться. Теперь все то же самое по контуру нам нужно сделать серебряным бисером или любой другой светлый, который вы возьмете. То есть у нас по контуру идут два вида бисера, то есть один дополняет другой. У меня серебряный бисер номер 12, это у меня Чехия. В итоге вот такая у нас получается россыпь. И можно будет переходить к лепесткам, которые мы будем разбирать уже в следующем видео.